1 июля, вторник, сегодня в студии громадского телебачения, время громадского телебачения Донеччины. Я, Алексей Мацука, на протяжении этого часа новости из зоны антитеррористической операции, гости в студии. Мы сегодня будем обсуждать вопрос донецкой идентичности, что значит дончанин, кто эти люди и почему, с чем они себя ассоциируют, в частности, с какими принципами, ценностями и какие взгляды характерны для жителей Донецкой области. Порошенко приостановил режим перемирия на Донбассе. Четыре человека погибли и пять ранены из-за обстрела маршрутного автобуса в городе Краматорск Донецкой области. Донецкая область приостановила работу нескольких внутриобластных автобусных сообщений. И силовики заявляют о начале перехода террористов на сторону антитеррористической силы, сил антитеррористической операции обо всем этом в 15-минутном выпуске новостей. Так, из наиболее важного сегодня силы антитеррористической операции взяли под контроль населенные пункты Закотная, Брусовка, Старый Караван в Донецкой области. Также восстановлен контроль над пропускным пунктом Должанский в Луганской области. Захваченные террористами Луганской Народной Республики журналисты громадского телебачения живы и находятся сейчас в плену. Несколько минут назад мы сообщали последние новости об этом, но Андрей Лысенко, представитель информационного центра СНБО, сделал по этому поводу сегодня заявление. Есть прямая речь. Живи, не не сподеваемся, что все будет а, да. Силы антитеррористической операции приступили к активным действиям после окончания перемирия об этом также заявил сегодня Лысенко, по его словам, украинские силовики наносят мощные авиа- и артиллерийские удары по базам, блокпостам и укреплениям террористов. Он отметил, что многие боевики пытаются выйти на связь с руководством АТО, чтобы перейти на сторону украинской армии. Есть прямая речь. Заседание Рады национальной безопасности и обороны Украины решение зубинить идею режима одностороннего прекращения на Донбассе. Таким чином, режим припинення вогню, проголошений президентом 20 червня, та подовжений до 22.00 30 червня, офіційно завершено. Нагадаємо, після оголошення перемир'я режим припинення вогню було порушено бойовиками понад 100 разів. Тільки за останню добу перемир'я терористами скоєно 15 обстрілів автомобільних колон, блокпостів та позицій підрозділів Збройних сил України. В районі населених пунктів Кривалука, Слов'янськ, Калинова, Ілічівка Костянтинівка, Краматорськ та Металістсь. Відповідно до рішення президента, сили АТО почали активні дії зі знищення та знищення груп незаконних збройних формувань. На виконання рішення Президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України, про припинення перемір'я. Особовий склад та підрозділів СИЛА ТОК почали активні дії зі знешкодження та знищення терористичних груп у зоні проведення операції. У військових спостерігається надзвичайно високий моральний і бойовий дух. Наразі вони завдають потужних авіаційних та артилерійських ударів по опорних пунктах, блокпостах, базах і місцях дислокації терористів. Це призвело до значної зниження активності банк-бойовиків. В результаті поновлення активної фази АТО групи терористів роблять спроби домовлятися з командуванням українських силовиків про створення коридору для переходу на бік сил АТО або беззбройного виходу на територію Російської Федерації. Став навіть крилатим вислів одного з них, що хай мене 12 суддів, ніж шестер не суть. За минулу ніч останній обстріл терористами позицій підрозділів АТО було здійснено пів на першу неподалік населеного пункту та Шахтарського району Донецької області. Таким чином, завдані упереджені удари українських силовиків зірвали плани терористів щодо ескалації збройного протистояння. и уменьшили угрозу мирного также добавил, что среди террористов участились случаи пыток пленных и в результате пыток скончался историк, преподаватель, глава Луганской областной организации просвита Владимир Семистяга. Это по данным антитеррористического центра. За последние сутки в целом зафиксировано пять фактов похищения людей террористами. Напомним, что ранее в СМИ появилась информация о том, что Лысенко умер, ой, извините, Семистяга умер в плену от сердечного приступа. Есть прямая речь Лысенко. Звідновлення контролю над пунктом пропуску Довжанський в Луганській області прикордонний наряд на БТР-80, який займався розвідувальним пошуковими заходами, підірвався на протитанковій міні. За результатами обстеження в місцевості Саперами Збройних сил виявлено та знешкоджено ще 9 закладених протитанкових мін. Під час бою терористами на горі Карачун впала телевежа радіотелевізійної передавальні станції Краматорської Донецької філії концерну РРТ. Це сталося через зруйнування бойовиками її опорних пунктів, елементів. Терористи продовжують захоплювати і викрадати людей. Є вже багато фактів, коли бойовики катують заручників. Так у полоні терористів у захопленій будівлі Луганської обласної державної адміністрації було закатовано 64-річного історика голову обласної організації просвіта Володимира Семистява. Ця тенденція також була однією з причин поновлення того, так за останню добу бойовики викрили п'ятьох громадян України, зокрема, 30 червня ввечері у Донецьку. До міліції звернулася місцева мешканка, яка заявила про захоплення її чоловіка прямо на вулиці п'ятьма терористами в масках зі зброєю. Людину вивезли в невідомому напрямку. Вночі 1 липня в Добропілі до міліції звернулася місцева жителька зі схожною проблемою. Вона заявила, що на вулиці міста двоє терористів у масках та камуфляжній формі зі зброєю захопили курсанта Маріупольського училища професійних підготовків працівників міліції. Сьогодні о пів на п'яту ранку від чергово МВС України отримали інформацію про те, що о другій годині 30 хвилин ночі диверсанти підірвали полі неподалік до станції Контрашевсько-Нова Донецької залізниці. У результаті вибуху пошкоджено близько 12 метрів сполучення. Рух потягів на цій ділянці зупинено, жертв немає, але виїхати на місце події працівникам технічної служби МВС.

Туда в днем пришли вооруженные сепаратисты и провели штурм этих двух зданий. По состоянию на 16.30 в районе обл. УВД наблюдалось скопление вооруженных лиц в камуфляжной форме. Были слышны выстрелы жителей. Горсовет просил не подходить к окнам, не выходить на балконы, также не покидать пределов квартир без крайней необходимости. Врачи, персонал и пациенты Медицинского центра первичной медико-санитарной помощи номер 2, это находится прямо напротив милиции, покинули это здание. Сотрудники ГАИ перекрыли движение, так не ходили троллейбусы в номер 2 маршрут, трамвай 1 и 10 трамвай. По состоянию на 17.30 движение троллейбусов было восстановлено по улице Артема. И также было восстановлено движение трамваев. В Донецком городском совете надеяться, что ситуацию в районе здания областного УВД нормализуется в ближайшее время. На 17.00 ситуация в городе Донецке была неспокойная. Примерно час назад были слышны выстрелы возле здания Донецкой администрации, Даже не выстрелы, а взрывы. Они были слышны по всему центральному Ворошиловскому району. Однако официальной информации, как не было на тот момент, так и нет сейчас, что там происходило. Милиция сейчас фактически не сообщает ничего журналистам, так как только завершился штурм здания ОБЛУВД. До сих пор есть проблемы, это нам передает журналистка из Донецка, есть проблемы с движением городского транспорта по центральному району города Донецка. Также очевидцы сообщают, что наблюдается скопление вооруженных людей на улице Постышева. Есть информация, что некоторые улицы в районе областного управления внутренних дел контролируют снайперы террористической организации Донецкая Народная Республика. И также снайперы были замечены в жил... В жил... на крышах жилых домов напротив обл. УВД. У нас э, сейчас будет телефонная связь с журналисткой громадского телебачения Донеччины которая работает в зоне антитеррористической операции мы не называем ее имени а она выработает под псевдонимом мы можем сейчас поговорить есть связь Алло добрый вечер, добрый вечер. да у меня вопрос номер один какая ситуация по состоянию на 19:20 19:00 сегодняшнего вечера в городе Донецке по состоянию на сейчас по центру Донецка передвигаются многочисленные вооруженные люди, скопление людей в камуфляже. И э, это наблюдается во всех центральных э, районах. А что они передвигаются? Банген... Куда они передвигаются? На чем? Э, смотрите, они э, передвигаются пешком э, и выходят э, в мини-вены. Э, садятся и уезжают, а остальные, другие тоже в камуфляже без опознавательных признаков, э, садятся также в машину и приезжают. То есть они как бы сейчас перемещаются по городу, кто это не, неизвестно. Сегодня э, бой шел в центре Донецка около 7 часов, то есть вот первые э, сигналы от Данчан поступали уже примерно в 10 утра в этих скоплениях неизвестных людей. И до сих пор какой-либо официальной информации, что происходит там, мы не можем, нигде об этом узнать. А что происходит с магазинами сейчас в Донецке? Продукты можно купить? Закрыты, может быть, магазины? Какая ситуация? А, ну, вот где-то 50 процентов на 50 процентов парализован центральный район, это Ворошиловский, а, там, где происходило, происходили боевые действия перестрелка была там, полностью сотрудников ближайших магазинов эвакуировали. Там же находится большой бизнес-центр, сотрудников также эвакуировали еще часов в 11. На данный момент закрыты аптеки, закрыты супермаркеты, но это все в центральном районе. В остальных ситуация такая же, как была и вчера. Ничего не изменилось. Но ну, единственное, что магазины они в целом продолжают закрываться постепенно, но это тенденция уже вот ближайшие нескольких месяцев после того, как активизировались в городе террористы была информация о том, что якобы был обстрелян один трамвай номер один. Это трамвай, который ехал мимо здания обл. УВД, и Якобы там были люди. Это правда? Подтвердилось это или а... нет? Эта информация пока не подтвердилась, но тем не менее она была и она прозвучала от очевидцев. По нашей информации это случилось днем, когда еще движение не было перекрыто. И стреляли не только в трамвай, также были отстреляны несколько машин, которые в это время проезжали. Но пока подтверждения информации нет, это только рассказывают. И последний вопрос. Ощущается ли как-то действие органов местного самоуправления по защите граждан, жителей Донецка? Например, есть ли какая-то информационная кампания, как себя вести в случае атаки террористических организаций? либо куда идти, указатели к бомбоубежищам, какие-то медицинские комплекты, что-то мэр, может быть, заявляет по громкой связи, может быть, в торговых центрах или на улицах в рупоры. Я знаю, там на Артема у нас стоят такие громкоговорители, и когда парад происходит какой-то, из них музыка. Вот из этих рупоров сейчас мэр ничего не говорит? Никто не знает, где он находится, чем он занимается, деятельности властей на месте не ощущается были обещания на официальной странице Горсовета о том, что в случае АТО или каких-либо других экстремальных ситуаций жители будут обязательно оповещать. На данный момент жители города даже не могут знать, где их ждет перестрелка, где их ждет опасная ситуация. И вообще, что происходит в городе, никто не знает. Потому что власти абсолютно нейтрализировались от жителей и даже есть у местных жителей предположение, что власти покинули город. Вот такие мнения я слышала среди дончан. Власти имеются в виду органы местного самоуправления, да, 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 да. советы и депутаты и мэр Лукьянченко, да? Да, да, да. У мэра Лукьянченко, в частности, я слышала, что дончане считают, что он уже здесь не мэр и что, возможно, он покинул город. Это такое частное мнение. Хорошо, спасибо большое за информацию. Будем еще на связи неоднократно. Держитесь. Всего доброго. Всего доброго. Это был, жур, была журналистка, громадского телебачения из Донецка мы не называем имени псевдоним, который вы видели на экране, потому что журналистам сейчас работать в зоне антитеррористической операции, где нет украинских военных, крайне небезопасно и последние события этому свидетельства и доказательства. Тем временем есть официальная версия Министерства внутренних дел о том, что же сегодня происходило на пожарной площади в городе Донецке, где находятся областное и городское управление Министерства. В частности, в пресс-службе сообщили, что милиционеры во главе с генералом Константином Пожидаевым забаррикадировались в здании УВД и держали оборону. Затем сообщили, что территория МВД Донецкой области освобождена. Один сотрудник милиции погиб, семь правоохранителей пострадали, трое были тяжело ранены, в том числе одна женщина. Еще трое работников милиции с огнестрельными ранениями доставлены в медицинские учреждения города. По нашей информации, которая подтверждается и проверена уже нашими журналистами на месте, погиб один сотрудник спецподразделения Сокол. Четверо сотрудников были действительно ранены. Все находящиеся в здании милиционеры на момент атаки сейчас ушли оттуда и находятся на свободе. Ситуация вокруг областного МВД спокойная. Вы сейчас видите на кадрах это здание торгового центра Грин-Плаза. Оно находится прямо напротив обл. УВД и здесь не слышны звуки, но на видео отчетливо слышно, как взрывались взрыв взрывпакеты и была стрельба. Дороги вокруг обл. УВД сейчас разблокированы, движение общественного транспорта восстановлено. В то же время журналистка «Украинской правды» Екатерина Сергацкова в своем фейсбуке написала, что есть версия, что сегодня происходило, то, что происходило возле обл. УВД, это внутренние, внутренние конфликты внутри террористической организации ДНР, в частности Игорь Безлер, которого также знают как Без, он из Горловки захватил управление МВД в Донецке, а местные бойцы ДНР, это Оплот, Восток и 8-й батальон, пытались убрать из здания УВД сторонников Безлера. С версией Авакова, пишет Сергацкого, как-то не очень сходится, но учитывая, что Аваков не в Донецке, а Донецкая милиция – это вообще не милиция, то предпочитаю думать, что Аваков не прав. Катерина сейчас находится в Донецке, как известно, и только что вы видели кадры, снятые как раз на ее мобильный телефон около здания УВД. Таким образом, выходит так, что сегодня две противодействующие группировки внутри одной террористической организации ДНР пытались установить контроль над господином Пожидаевым, это начальник областной милиции, и над тем зданием, которым он руководит. В итоге... В итоге этого всего мы видим один труп и несколько раненых, но ситуация так никем и не контролируется, связи с Пожидаевым сейчас, к сожалению, нет. Есть комментарий представителя террористической организации ДНР и по совместительству самопровозглашенного премьера, но по сути пиарщика и политтехнолога из Москвы, гражданина Российской Федерации Александра Бородая, который считает себя доверенным лицом и выступает от имени ДНР.

Угу. А, сколько раненых потерпели? Есть другие вопросы, вырезы, вырезы, вырезы.

Это был бородай, не совсем хорошее качество звука, но есть подтверждение того, он сказал, что бойцы ДНР так называемые, это батальон Восток и 8-й батальон, который сейчас базируется в офисе областной организации Партии Регионов на бульваре Пушкина. Так вот, эти ребята провели сегодня контртеррористическую операцию, как они это назвали, против других ребят из ДНР, которые называют себя сторонниками Беса. Это только подчеркивает, что внутри ДНР существует действительно раскол, и причем раскол, судя по всему, серьезный. Хотя в то же время журналисты и мои коллеги из Донецка, которые сейчас работают там, которые были на месте событий, утверждали, что на штурм особо похоже и тайне было то, что происходило возле ОБЛУВД, а больше это напоминало постановку когда зашли одни, затем милиционеры не препятствовали, пропустили их, потом это бесовцы, затем вошли другие, это уже пушилинцы, борода, бородаи, их сторонники, милиционеры тоже не препятствовали, и в результате просто какой-то ссоры, конфликта несколько случилось конфликтных ситуаций. Однако утверждать ничего точно не могу. Видео и фото подтверждения этому нет. Это говорят наши коллеги из Донецка, которые присутствовали на момент всей ситуации там на месте. Действия так называемой Донецкой Народной Республики. Продолжают дестабилизировать э, ситуацию в области, поэтому до сих пор не восстановлена работа отделений госказначейства Нацбанка в Краматорске, Славянске, Снежном и Славянском районе, сообщает пресс-служба Донецкой облгосадминистрации. Выплата пенсии за мае июня осуществлена в полном объеме за исключением этих городов, где осталось не профинансировано 240 миллионов гривен. Департамент здравоохранения дон -ДА также не подтверждает распространенную ранее в СМИ информацию о том, что была захвачена первая горбольница, это напротив ОБЛУВД, первая горбольница работает в штатном режиме. И есть также новости из Славянска. В результате обстрела позиции украинских войск на горе Карачун под Славянском в ночь на 1 июля обрушилась расположенная на горе телебашня. Она, по сути, не работала и не была подключена к электроснабжению, но можно было включить еще генераторы там и оттуда наладить трансляцию украинских каналов, либо, либо какой-то частоты радио, чтобы информировать граждан Украины, находящихся до сих пор в оккупированном боевике боевиками Славянске, о том, что там происходит. Сейчас такой возможности, уже даже такой возможности нет, но есть сведения, что эта башня будет скоро восстановлена. И последняя на сегодня информация. Боевики в Донецкой и Луганской областях за время перемирия с 20 июня по 30 июня нападали на блокпосты украинских военных 122 раза. Об этом заявил официальный представитель антитеррористической операции Алексей Дмитрошковский за время перемирия 122 нападения и также были перемещения по области. Боевики нарушили перемирие 108 раз, убили 27 украинских военных и 69 ранили. На этом блок новостей на сегодня завершаем. Далее в этой студии появятся мои коллеги из Донецка, журналисты, мы обсудим тему донецкой идентичности, и также будет связь по скайпу с нашей коллегой, которая находится сейчас не в Киеве, но хочет высказаться, это Вероника Миронова. И напоследок видео одного из жителей Славянска, который поделился с Громадским своими ощущениями, что происходит в городе и кто виноват за всеми событиями, которые там в итоге получили место и развиваются. Прямая речь, не выключайте, сейчас мы вернемся в студию внутри в городе как люди воспринимают антитеррористическую операцию позитивно негативно и сколько Вы вообще знаете, людей осталось дело в том что на этот вопрос нужно отвечать беря во внимание разрыв во времени если поначалу поддержка ДНР была скажем так достаточно ощутимой и это даже позволило ну, на мой взгляд невиданное собрание собрать на 9 мая на площади ну конечно состоящее частично из зилак понятно. Но тем не менее, то есть раньше таких мероприятий массовых я даже и не помню, чтобы у нас происходили в Славянске. Все это было связано с тем, что жители не только Славянска, а вообще юго-востока Украины, они не увидели результатов, которых добивался тот же Майдан. То есть, а Майдан добивался перезагрузки власти, насколько мне известно, а не смены портретов. И когда они увидели, что на местах начальников город делал судьи прокуроры и так далее остаются все те же самые люди и ничего не меняется то когда начали захватывать именно силовые структуры там прокуратуру унижать городдел захватывать СБУ захватывать то естественно рядовым гражданам которые совершенно им безразличной геополитикой какие-то там тонкости политические они это конечно восприняли положительно и можно сказать были этому рады. Сейчас, после того, как у многих жителей разбомбили дома, у кого-то убили родственников, кто-то начинает просто действительно замечать в городе лица кавказской национальности, то есть то ли это выходцы Южной Осетии, то ли чеченские ребята, которые занимаются реальным беспределом, когда практически разрушен весь малый и средний бизнес в городе, он просто стал нищим на сегодняшний день. И неизвестно, как это все вообще можно будет восстановить. У многих людей начинает появляться понимание того, что война эта была никому из людей не нужна. Вот. Но, но при этом все <звы> больше людей настраивает на плохое мнение даже о нынешней власти. Почему? Потому что люди устали от всего этого, им хочется мира.